Паша съелся гуляет, да? Нет, это кто-то другой. А Паша съелся где? Наверное, уже погуляли. Молния сверкает, люди с собаками гуляют, не боятся. Мне вот страшно идти под грозу. Не то, что с собакой, а вообще даже выйти страшно в такую погоду. Под такие тучи, под такие молнии жуткие. Того и гляди, кого-нибудь захуярит. Или что-нибудь. Блин, дети играют так вообще. Нормально вообще. Поебать. На новую. Поебать на душу. Вообще поехали. Бабу зонтик взяла. И похуй. Ребенок посыграет. Что-то на голову придумали. Нихуя себе сверкнуло. Самое время. Самокат забери где-нибудь. А Паша с Йоси где? Яси, где-то там громко. Извините за мат, дорогие друзья. Где есть ваша психика от этих слов матерных? Не пострадала.